вышел. Да-да-да. Наконец-то он вышел. Мы его ждали. И наконец-то дождались. А при чем тут побег из тюрьмы? Демон Тимоха, тут Мухбой, Демон Тимоха, Фокснелло, мистер Декарт, Золик и Савелий. Безумный бобр, объевший грибов. Бублик и Лёлик стал кровой достоин спину гриба и бобру. В некотором болотном царстве, в польском государстве была себе тихая и спокойная жизнь. На поляне паслись польские коровки, а водички прыгали зеленые лягушки. Так, вон мы проехали. А чуть дальше проживали два веселых бобра брата. Звали их Жорик и Лёлик. По-другому? Сидим с бобром за столом, на ужин готовим полено. Жорик, врубай насос. Чё за... Потом квартирам, потом говновозу. Вот это грибочки. Нормально вставляем. Найс, трек просто имба. Такого не было. Такого не было. Ребята были дружные и любили тусоваться. Что-то немного поменялось в ГЗ. Так. После бурной тусы Жорик уснул, однако Лёлик хотел добавки. Сейчас Деля будет разворачивать, я знаю. Я хочу еще поколбаситься от этих грибочков. Ха-ха, веселил. О май, вот она, Он моя покатился. прелесть. Это... Куда вы? Вот там один гриб, текстуры. А вот что? Лёлик, бобр, А чё же? Такого не было. Он съел всех коров и вышел на охоту за братом. Такого вообще не показывали. Алло. Хорошо, что у Жорика был планшет Нет, с с камерой. камерами. Так, что, уже началось? Началось? Отлично, я поставлю. Ладно, население до игру. Алло, это антифурма компани. Мне нужна ваша помощь. Хомячок Савелий на проводе. Что у вас случилось? Мой брат окурнел от грибочков и стал жрать все живое вокруг. Мне Ну, очень страшно. Ох, я уже выехал. До прибытия в ваш лес остается 5 ночей. Прости, бро, пробки пятибалльные. Слушай внимательно инструкцию по сдерживанию бобра Курвы. Бери полено на плотине и делай из него доски и бревна. Досками заколачивай окна и дверь. Это поможет сдерживать его на время. Бревна кидай в камин, иначе Курва залезет тебе в дымоход. Собирай травы и набирай водичку, чтобы сварить зелье. Зелье ты сможешь прогонять Курву. Используй планшет с моим камерой дрон, чтобы отслеживать бобр Курву. Не уходи на улицу, если тот близко к тебе. Удачи! Так. Так, мне кажется... Так, он на камере один был.
Блин, травы не хватает. Рискнуть или нет? А ладно, то не буду рисковать. Вдруг. О, я хоть и болею, но все равно должен поиграть. А, не, есть время. Есть хоть травку. Ищем траву. Всё. Так, правила не будем читать, потом почитаем. Да господи! Плевдоски, плевдоски. Так, давайте еще зелье свалим. Делаем. Так, какой он там есть? Так, ну пока что не видно. Он на 4 там забыл. Так, 4 зелья. Так хорошо. Еще хватает? Нет. Искнуть или она поищу? Надо еще там взять водичку. Еще разу, давай быстрее. Давай. Нету. Где он? Он на 6-й. Он застрелял. Фу. Я думаю, он застрелял. Так, 6 зелья хватит. Ja pierdolę, patrzcie co spotkałem. Ну, прекрасно. Это же... Фу. Давай. Найдет? Давай, Бобр, иди сюда. Давай. Я потерял. Я забыл камень. Господи. Все звери в панике, лес в опасности. Что, рыбочка? Ча. В некотором болотном царстве Да. после бурной отныне хорошо. Алло, это Анти, курва, компани, мне нужна ваша помощь. Хомячок словили на Попробуйте. проводе. Что у вас случилось? мой брат охуел от грибочков и стал жрать все живое вокруг. Мне очень страшно. Ох, ё. Я уже выехал. До прибытия в ваш лес остается 5 ночей. Прости, бро. Пробки пятибалльные. Слушай внимательно инструкцию по сдерживанию бобра акулы. Бери полено на боте и делай из него доски и бревна. Досками заколачивай окна и дверь. Это поможет сдерживать его на время. Бревна кидай в камин, иначе курва залезет тебе в дымоход. Собирай травы и набирай водичку, чтобы сварить зелье. Зелье ты сможешь прогонять курву. Используй планшет с моим камера-дронами, чтобы отслеживать бобр курву. Не выходи на улицу, если тот видит тебя. Удачи! Господи, я забыл про камин.
водичка. Давай. Ja pierdolę, patrzcie, to Она восьмойка. Давай, берем. Ja pierdolę, ja pierdolę. Давай, иди, баба, сюда. Я тебя отпугну. Он пока говорит, что там. Или я могу посмотреть, где Бобр. Он на шестой? Что так? Бульба. Бульба. Так, 4 часа. 4 часа. Так, значит. Бобр. Ты тупой? Во, иди. Давай. Иди ко мне. Господи, я думал, он застрелял. Игра зато высла. Баги могут быть. Давай. Бульба. Да, бульба. Да, бульба. Что такое? Кстати, я видела, чем ГЗ, там была музыка. Скобоба. Ja pierdolę, patrzcie, ja pierdolę. Ты был на 9. Он побольше стал. Мне кажется. На 10, надеюсь. Да ты чё назад идёшь? Он телепортируй. Почему ты назад идёшь, тупой Бобр? Паркурва. Ja pierdolę, jakie bydle. Ну давай, иди сюда, дебил. Ну, не Бобр. Вот, так бы сразу. А, не, уже поздно. Бежит по краю света, великий воин где-то, одинокий воин ветра, одинокий воин ветра. Бежит по краю света, великий воин где-то, одинокий воин ветра, одинокий воин ветра.
новый язык. Ну, первую ночь прошел. Всем пока.